друзья. Сгорается наш костерочек. Сейчас мы будем его очищать березовым веником. Березонька. Вот очищаю можжевельником и осиновой корой костер. Сжигаю тут старые энергии, негативные энергии накопились. Вот я их сейчас утилизирую. Это прошлогоднее все. Костер Ивана Купалы. И кормим костер, угощаем. Роза. Благодарим батюшку Огонь за то, что он нам все время помогает. Наши просьбы доносит высшим силам. Благодарим.